Приветствую подписчики и зрители канала Forest Scout. Сегодня будет обзор мультитула фирмы Ганза, модель 2019S. Почему я выбрал именно этот мультитул? Потому что у него небольшие размеры, он компактный, занимает мало места. И при этом у него маленький вес, 84 грамма. Поставляется вот в такой коробке, гарантия, чехол и сам мультитул. Чехол я не ношу, мультитул у меня находится в подсумке. Это такой мой EDC мультитул. Самое основное, для чего мне нужен этот мультитул, это плоскогубцы. Что-то загнуть, поджать, всегда под рукой. Давайте попробуем. Вот, пожалуйста. Вот проволока. Прекрасно можно подогнуть, разогнуть, какие-то металлические части. Кусачки, проволоку. Попробуем. Прекрасно режут. Проблем не возникает. По инструментам, которые находятся в мультитуле. Это напильник. Что-то подпилить. Напильник и напильник со своей задачей справляется. Ножик. Понятно, что им что-то резать, колбасу не получится, он маленького размера. Но открыть какую-нибудь упаковку, да, это пожалуйста. Нож и нож. Что-то вскрыть. Хороший вариант. Кольцо для ключей. Можно повесить темлячок. Мне это не нужно. Да, кстати, здесь есть отвертки. Крестовая, плоская, шлицевая. Что-то открутить, закрутить, пожалуйста. Все откручивается, закручивается. Надо понимать, что это не шуруповерт, и в бруски закручивать отверткой саморезы, ну это глупо. С другой стороны у нас серейтор. Есть вот такие шнурки, они прочные. Попробуем их разрезать. Пожалуйста. Шило.
Пожалуйста. Дырку можно сделать в ремне, где-то еще. Еще одна отвертка. И открывашка. Открывашка и открывашка. Подцепил, открыл бутылку. Все рабочее. Все для своих задач оптимально. Надо понимать, что это бюджетный мультитул. Это не профессиональный инструмент. Со своими задачами справляется. Мне подходит. Кому нужен профессиональный инструмент, то это уже будут другие цены и другие производители. Еще можно попробовать контакт зачистить. Ну так себе занятие. Всем спасибо за просмотры. Это был канал Forest Scout. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите комментарии, какие мультитулы у вас, пользовались ли вы такими мультитулами. Всем хорошего настроения, всем пока.